Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Восточный приворот, мгновение 24-е. Снова привыкаю к одиночеству. Снова привыкаю к одиночеству. Ты не отвечаешь на звонки, возвращаясь творческому зодчеству, создаю влюбленные стихи. Помолюсь в стихах необъяснимых Богу, а какому все равно. Много есть имен его хранимых, словно многолетнее вино. Может быть, зовется он Аллахом в день, когда к тебе стремлюсь душой. Он не веет больше болью, страхом, лишь любовью чистой и простой. Там, где чувство крылья расправляет, Бог живой нам открывает мир, ждать, любить и верить помогает в лабиринтах городских квартир. Без тебя мне очень одиноко, но душа небесная во мне видит истину, что спрятана глубоко в западной заплаканной стене. Снова привыкаю к одиночеству. Ты не отвечаешь на звонки, возвращаясь к творческому зодчеству, создаю влюбленные стихи. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Снова привыкаю к одиночеству. Восточный приворот. Мгновение 24-е.